Всем привет! Вы на моем канале, и сегодня мы будем проверять, какая машина из игры под названием Off the Road сможет потянуть самолет. Погнали! Начинаем с раздела 4×4. Это все тачки. Поехали, самый первый. Стандарт. Я пока тренировался. Ну, короче, так. Вот тренировался. Едем. Более не буду, но начинаем. Нифига. Это не тянет, это тащит. Нифига. 4×4, а следующий старт сюда. 4×4. О, да, очень хорошо. Я не тачку не выставлю 1 балл, а эту его ставлю 5 баллов. 5 баллов. Вот эта тащилка. Ну, она же не прям подойдет. Правильно, не прям подойдет. Поэтому берем следующую машину. Следующий тур. И останется 5. Хрен сойдет. Следующая точка. Такой вот пикапик. Поехали. Ребят, она едет ни хрена так пикап. То есть тянет на троечку, поэтому вообще двойка. Я не понимаю, как. Ой, нет, туда. Следующая вот такая тачка. Красоточка. Тянет уже норм. 5×4. Ребята, ну что же. Начинаем брать следующую тачечку. Ой, не туда. Вот так. Ребята, вы видели? А как? Она в этой тачке есть все шансы. Давайте поближе. Нет. У нас не сойдет. Конечно. 2. Определенно 2. Почему 2? Потому что она вообще не... Она тащила. Так. Вот так точно. Довольно-таки хорошенькие. Поехали. Ну. Чуть прошу. Твердая четверка. Заслужила. Так, баги. Хуриканы. Раз, 2, 3. Нифига себе. Ладно, заново рестартик. Так. Да, немножко подъедем. Да. Ну, из-за того, что эта тачка сработала на 8, она и повезет. Да.
электричку высылаю. Не забывай, надо повернуть. Это невозможно. Ну ладно. Ладно. Будем продолжать. Ой, не верьте, мы самолет. Извините. Быстро, видим, да, не заработает. Очень топово. Rolls-Royce. Максималка. Чего? Извините, точнее 9 из 10. Следующая Lamborghini. Моя любимая тачка. Воу-воу-воу-воу. Какая-то оценка будет. Ну теперь, ребят, мы поехали сначала. Тачка сама доедет. Не доедет, ладно. Заберем. Ой, короче, не поняла. Я обещал. 20 секунд для меня вечно. Ребят, ну вот так. Осталось забежать за тачкой. Я поставил свой битбокс. Ну, все. Я думаю, вы все понимаете. Не ралли даже здесь участвовать не будет. Но из ралли одна тачка сможет участвовать. Это баги. Слушайте, а у нее есть шансон. Шестерочка. Ой, все. Монстр траки. Вот это, блин, ребята, машина будет в конце. Погнали. Байки. Мини-байки. Да. Во. Не знаю, вообще почему. Я 10. Тут нечего больше сказать. 9 из 10. Ну, норм. 5 поставлю. Монстр трак. Ну да, давайте. Шестерочку. И после всех этих тачек и премиум будет. И вот Транкс также будет тут. Поэтому мы проверим камбэк. Кибертрак. Чего? Ребята, буксир идеально подходит. Даже я поставлю из-за того, что тоже моя любимая тачка. Знаете, сколько я поставлю? Сколько? Правильно. 10
из 10. В принципе, от этой тачки много чего ожидать не надо. Она такая же, только улучшенная. Поехали. Ну, отличная, это ментовская, а это обычная. Поэтому такая же оценка 10 из 10. Один. Почему один? Потому что это топовая. Почему? Это максимально. Да. О май гад. Вот это. Что? Тачка очень жесткая. Короче. Я на тройка. Такая машиночка маленькая. Очень маленькая. Перевязали. Два. Ладно, пофиг. Вот это. И последняя вот эта точка. Ну, тракс. Их больше. И специально премиум мы для премиум тачек мы снимем. Я сниму отдельное видео, поэтому тракс. Здесь. Да. Тачки я уже сказал и правильно, так? Я сниму отдельное видео. Этому это мы делаем премиум комбайн. Комбайн там, кстати. Бежим. Ребят, продолжаем. Ребят, вот он наш комбайн. Да, быстро не едет. Не очень круто. Так вообще не будет ехать 5 часов. Так некуда быстрее. Он даже дрифтить умеет, прикиньте. Ну, интересно. Тише едешь, дальше будет. Трактор также тянет. Пока.